Вечер добрый, дорогие друзья. Сегодня наша встреча экспертного клуба Якутии проводится в новом формате. Мы собрались в студии, и отдельные участники наши участвуют при помощи видеоконференц-связи. Нас слышно, видно? Во-первых, мы должны сейчас все проанализировать ситуацию, которая сложилась в этом году. Стихия всегда была. Были очень годимые года, но нынче, конечно, было хуже, чем те года, которые, вот, например, за годы моей работы, скажем так. На сентябрь месяц я, например, как со стороны, как я вижу, как общественник, как ветеран, да, дальше очень плохо. Со всех трибун мы слышим, что нужны специалисты лесного хозяйства. Даже вот в решениях президента Российской Федерации уже есть пункт, принять меры по совершенствованию системы подготовки кадров для лесного хозяйства, а также по обеспечению организаций, осуществляющих охрану лесов от пожаров, квалифицированными специалистами в достаточном количестве, включая предоставление им мер социальной поддержки, определить необходимые объемы и источники финансирования соответствующих мероприятий. Это поручение главы президента нашей Российской Федерации. Что происходит на деле? Сентябрь месяц. С чем мы сейчас, коллеги, которые не дадут мне соврать, с чем мы сейчас сталкиваемся? Уголовные, административные преследования лесничих и работников авиалесохраны по всей республике. Бесконечные судебные дела. И даже доходит до такого абсурда, что на лесничего Мирнинского лесничества Калинюк Татьяну Павловну, которая всю жизнь проработала в лесном хозяйстве, человек очень преданный, да, предъявляет штраф 25 миллионов рублей. 25 миллионов рублей. Административный штраф за один пожар, да, по закону от 25 до 40 тысяч рублей. Вот представьте себе работников лесного хозяйства, средняя заработная плата по отрасли 33 тысячи рублей. Лесничий может больше получает руководитель, до 50 тысяч, да. И он должен за каждый пожар заплатить по 40 тысяч рублей. Вы можете это себе представить? Кто будет у нас работать? Кто следующим летом будет у нас тушить лесные пожары? Вот этот вопрос я хочу всем задать. Сейчас дела возбуждены и на Мирный, и на Сунтар, и на Нюрбу. На Нюрбинское лесничество и работников авиалесохраны идет уголовное преследование. Не на тех, кто поджигает леса, а на тех, кто первыми в рядах пошел на борьбу с лесными пожарами. Уже многие, я председатель нашего общества лесоводов, куда входят все работники лесничеств, авиабазы и ГАУ Якутлесресурс. Многие ребята собираются сейчас положить на стол заявление об уходе. Чтобы вы понимали, у нас подразделение, скажем, 6 парашютистов пожарных. Возьмем какое-нибудь отделение, АМГУ, к примеру, Амгинское подразделение или там Татинское. 6 парашютистов, 6 десантников. Самолет взлетает, 6 человек высадили. А требуется на этот пожар, может быть, 12, 15. Значит, мы вынуждены с Тата направить самолет, с Усмани направить самолет. То есть, по большому счету, сил не хватает обслужить даже один пожар силами авиационной службы. Что касается добровольцев, добровольцы не пойдут за 200 километров. Они не пойдут. А если мы за 200 километров пожар не потушили, то через месяц этот пожар придет сам к населенному пункту. Что и происходило в этом году, понимаете? Задача стоит в том, что если не будет должного внимания уделено охране лесов от пожара, не формальная охрана, а нормальная охрана, то ничего у нас не получится. И силами субъекта, мне кажется, мы не справимся, потому что у нас на сегодня 250 миллионов, больше 150 миллионов, это государственный лесной фонд. В каждой деревне был лесник, обязательный человек-лесник. Сейчас такой должности по всей России нет должности лесник. Лесник всегда знал свою территорию. И когда пожар какой-нибудь вблизи случался, он мог, опять же, собрать людей, выйти, и лесничество тогда участковые, сейчас называются участковые лесничества, они были мощные. Я, например, приехала работать в Ботомское лесничество, где парк Клинский стал был. У меня подчинение было 17 человек. Сейчас в этом Ботомском лесничестве, наверное, 1 человек работает. И вся разница. Любой маленький пожар
Мы тут же сели на свою машину, плуг с собой, поехали, где-то 1-2 гектар потушили. Вы понимаете, да, тушить надо на малой площади, на маленькой площади, своевременно. Очень мягко вы говорите. На тушение пожаров в Якутии выделяется 6 рублей, а в Подмосковье 199 рублей. Это при том на гектар. Это при том, что в Подмосковье везде дороги есть, а у нас, извините, транспортная доступность очень плохая. И проблема на самом деле в том, что в 2006 году был принят лесной кодекс, согласно которому лес стал объектом экономической деятельности. Но я думаю, что пора концепцию нашу поменять и как бы в законе написать, что лес в Российской Федерации – это зона жизнедеятельности человека. То есть сперва нужно не экономические какие-то эти параметры высчитывать, а то, что, как это влияет на людей. Поэтому я думаю, что мы должны смотреть в основу, это нужно менять российское законодательство, потому что тот дебилизм, что соседние регионы должны друг у друга парашютистов спрашивать, я думаю, пора это прекращать, и президент Российской Федерации это четко сказал. Так что та ситуация, которая сейчас образовалась, она совершенно недопустима, ее надо останавливать. Скажите, вот жители села Бескёль, да, почему они в последний момент вышли из дома, буквально вот сами спаслись, не было у них на руках даже паспортов, документов? Почему это случилось? У русских есть поговорка: знал бы, где упасть, соломинку бы подложил. Задним умом-то все умные, получается. На тот момент, когда на 6 число сам очаг возгорания, он был значительно далеко от населенного пункта. Первый язык пламени, который подошел 6 числа, его смогли отбить, и он прошелся по южной стороне населенного пункта. И ситуация более-менее, можно сказать, была нормализована, потому что сил и средств, на наш взгляд, было достаточно. Вот. Тем не менее, вот порывистый сильный ветер, он сделал свое дело. И здесь я хотел бы отметить самоотверженную, мужественную работу всех лесопожарных формирований, которые работали на тот момент в селе Бескёль. И, конечно же, мобилизованных граждан, жителей села Бескёль. Это нельзя вот передать просто словами, то, что это можно было, это нельзя. Но все меры, которые необходимы, мы приняли, и, слава богу, обошлось без жертв. Юрий Иннокентьевич, что касается подготовки к следующим пожарам, вот вам, как главе УЛУСа, что вот нужно в первую очередь? По-любому, вот сегодня сказано, надо увеличить число профессионалов. Мы сегодня вот говорим про добровольцев, но все забываем про мобилизованных. Мобилизованные те же добровольцы. Поэтому для подготовки к пожароопасному сезону будущего года крайне необходимо увеличить число профессионалов. Работников лесхоза, лесресурс и авиалесохраны. И надо обеспечить наше поселение болотоходами или тяжелой техникой, бульдозерами и так далее. Сейчас по действующему законодательству ширина минерализованной полосы должна быть 10 метров. Как показала практика, огонь 10 метров, 10 метров даже не останавливается, переходит только так. Разработали минерализованные полосы шириной 50 и более метров, но я думаю, этого тоже мало. Надо вот каждому населенному пункту подходить индивидуально, рассчитывая ширину минерализованных полос, предоставить бюджет финансирования.
на эти работы. Чего не хватает районам? Не хватает защищенности от надзорных органов, можно сказать. Потому что, по идее, это же не наши полномочия. И получается, муниципалитет вообще исключен из лесного кодекса. А когда нужно тушить пожары, вот главы, будьте добры. Я вот хочу обратиться ко всем вот в студии сидящим, да, главам, добровольческому штабу. Вот добровольческий штаб, ребята, вы такие молодцы, вы нынче на своей шкуре испытали какой-то тяжелый труд, да. Вы, вот сегодня мне очень было приятно слышать слова, которые говорили, что мы работали под руководством профессионалов, они нас обучили, там, мы за лето очень большой прогресс сделали, да. Я вот хочу обратиться, да, вот сейчас самое главное – люди. Ага. Если вы сейчас всем миром мы не станем в защиту престижа работников лесного хозяйства, профессионалов дела, да, мы на следующее лето опять будем вот такой же еще худшей ситуации. Никакие там увеличения численности, ничего не поможет, да. Ага. Если мы вот бок о бок работаем, да, пожарный надзор кому подчиняется? МЧСу. Кто выписывает протокола об административном правонарушении на глав, на всех, тот же МЧС. Вот вместе работаем бок о бок, да, а потом следом за нами строчат штрафы по 25, по 40 тысяч. А по мирному я вам довела 25 миллионов. Да, поэтому я хочу обратиться, пожалуйста. Вот сейчас эти все дела дойдут до верховных судей, да. Там проиграем, мы будем судиться дальше. Там до первой инстанции и так далее, да. Мы своих людей будем отстаивать. Ага. А я прошу всю общественность, станьте, пожалуйста, на защиту. Скоро день работника леса, 3 воскресенье. Надо защищать защиту леса, получается. 3 воскресенье сентября, 19 числа, профессиональный день работников леса. Пожалуйста, пусть простые рабочие, пусть простые парашютисты, пусть простые работники ГАУ, пусть лесничие, пусть они хоть немножко почувствуют. Они все лето были, с середины мая они работали на пожаре. Сегодня надо было, оказывается, пригласить представителей правоохранительных, контролирующих органов. Да, у нас контролирующие органы настолько усилились, что они уже мешают людям работать, получается. Да? То есть нам на будущее, журналистам, чтобы были не только ученые и те, кто непосредственно тушит, но и те, кто их контролирует, потому что вопросов получается очень много.